Но мне приятнее было бы сказать, что человек – это то существо, то не существо. Создание. Да, то создание, которое творит миры. А творит миры – это не обязательно руками, понимаете? Это совсем другое дело. И он в этом живет. Еще неизвестно, какой мир на нас оказывает большее влияние. Материальный или тот, который мы сами придумали. Иначе почему на нас так действуют книги, музыка, изобразительное все искусство? Почему? Ведь это же вроде не потрогаешь там ничего. Почему это так влияет? Почему мы плачем над книгами или нас сбивают с ног там великий фильм? Это почему? Это духовное вообще-то. Просто мы такие существа.